Всем привет! Сегодня предлагаю 4 очень вкусных, красивых салата на праздники, которые покорят не только вас, но и ваших гостей. Самый новогодний салат, который называется снежки. И как вы уже поняли, для начала нам нужно взять одну половинку средней луковицы и постараться нарезать ее на маленькие кубики. Далее нам понадобятся шампиньоны. Их нужно будет нарезать тоже на маленькие кубики. Старайтесь их сделать как можно меньше. Нарезать нужно полностью все. И шляпки, и ножки. Нарезанные грибы отправляем на сухую сковородку. Вначале из грибов испаряем полностью всю влагу. Затем к грибам отправляем нарезанный лук. Добавляем где-то 2 столовые ложки подсолнечного масла и обжариваем полностью все до готовности. Обжаренные грибы с луком отправляем в отдельную тарелку и даем им полностью остыть. Дальше нам понадобится заранее отваренная одна половинка куриной грудки и ее нам нужно постараться нарезать на небольшие кубики. Затем нужно взять заранее отваренные в крутую куриные яйца и должно быть 6 штук. Нужно разрезать их вдоль и подоставать из них желтки. Желтки отдельно, белки отдельно. Но смотрите, чтобы белки остались целыми в виде лодочки. И вот как-то так у меня все получилось. Ну а дальше мы приступаем к сбору самого вкусного новогоднего салата. Заранее отваренная картошка и должно быть 2 штуки. Натираем прямо в тарелку вот так вот на крупной терке. Саму картошку нужно немного посолить и поперчить. Берем ложку и стараемся выделать равномерный, не толстый слой. Ложкой этот слой нужно немножко утрамбовать. На слой из картошки наносим небольшую сетку из майонеза. На следующий слой нам нужно натереть на крупной терке одну небольшую отваренную морковку. Саму морковку нужно разровнять не слишком толстым, но равномерным слоем. Слой из морковки нужно посолить и поперчить. И нанести сетку из майонеза. На следующий слой мы будем равномерно выкладывать нарезанное кубиками мясо. Мясо нужно выложить полностью все. Ложкой выравниваем, делаем равномерный слой. Немного все утрамбовываем и наносим сетку из майонеза. Наверх на мясо нам нужно будет натереть на мелкую терку желтки. Но не все, примерно так, чтобы желтки из трех яиц нам остались. Слой из желтков нужно хорошо выровнять. Желтки должны будут покрыть полностью весь слой мяса. И немного вот так вот притрамбовать. Наверх на желтки сетку из майонеза мы делать не будем. Итак, в маленькой тарелке у нас осталось несколько желтков. На следующий слой, наверх на салат, мы будем использовать жареные грибы вместе с луком, но не все. Примерно третью часть нужно отправить в маленькую тарелку к желткам. Все остальные нужно равномерно распределить на верхушку салата. Слой с грибами у вас получится не слишком большой. И наверх на грибы нам нужно сделать будет сетку из майонеза. Но сетку делайте уже полностью к основанию тарелки. Даже так, чтобы она покрыла вот эти вот желтки, которые не покрыты грибами. Саму тарелку с салатом мы отставляем немножко в сторонку. Берем маленькую тарелку с желтками и жареными грибами. Добавляем в нее примерно 1 столовую ложку майонеза и очень хорошо все перемешиваем. Затем берем маленькую ложку, берем белки и начинаем фаршировать белки. Небольшими порциями заполняем пустоту в белках там, где были желтки. И вот таким вот образом полностью все белки нужно нафаршировать. И после того, как вы зафаршировали все белки, возвращаемся на тарелку с И аккуратно каждый белок нужно разложить полностью по всей поверхности салата. Таким образом, чтобы белки не касались друг другу. Расстояние между каждым белком должно быть от 5 мм до 1 см. В таком вот положении салат нужно отправить в холодильник минимум на 2 часа для того, чтобы он хорошо пропитался. А перед самой подачей мы его украсим. На верхушку каждой половинки яйца нужно нанести небольшое количество майонеза. Далее берем кисточку и равномерно распределяем майонез полностью по всему яйцу. Слой у вас должен будет получиться не слишком большой, так чтобы яйца не были слишком сильно покрыты майонезом. Затем берем твердый сыр, натертый на мелкую терку. Сыр берите любой по вашему желанию, который вы считаете самым вкусным. И вот таким вот образом аккуратно нужно накрыть полностью всю верхушку салата. Майонез мы наносили для того, чтобы сам сыр не сползал из яиц. Наносите аккуратно, не слишком большим слоем, но так, чтобы полностью все было покрыто. В итоге у вас должно будет получиться, как будто бы у вас на тарелке лежит куча снежков. Далее ложкой вот так вот аккуратно еще немножко сыр прижимаем, так сказать, выделяем отдельно каждый снежок, чтобы его было хорошо видно. В самом конце по кругу салата еще раскладываем небольшие веточки укропа, имитируем небольшую новогоднюю елочку. И еще по кругу всего салата возле укропа раскладываем несколько зерен граната. Получается очень красиво. Таким же образом можно добавить несколько зерен на верхушку салата. Получается как будто бы бриллианты на снегу. Ну что ж, друзья, вот такой вот красивый и аккуратный салатик у меня сегодня получился. Это действительно самый новогодний салат, который можно для себя представить. Ну а сейчас очень необычный салат, который гости съедят на ура, попросят добавки, а затем и рецепт. Нежный, воздушный и очень вкусный лебединый пух. Для начала нам нужно замариновать одну луковицу. У меня сегодня вот такая вот салатная розовая, она более сладкая. Ее нужно будет нарезать на четверть кольца не слишком большими полосками. Полностью весь нарезанный лук перекладываем в любую глубокую тарелку. К луку добавляем примерно половину столовой ложки соли одну столовую ложку сахара. И сюда же в эту тарелку к луку нужно будет добавить 3 столовые ложки обыкновенного 9% уксуса. Ну а затем вот это все, что есть в тарелке, нужно залить кипятком таким образом, чтобы полностью весь лук хорошо погрузился в воду. Берем ложку, хорошо все перемешиваем, чтобы сахар и соль растворились полностью и отставляем все в сторонку примерно на 10-15 минут пока будет мариноваться лук, мы приготовим остальные продукты. Берем одно отваренное куриное филе и его нам нужно будет разделить на волокна. Чтобы волокна куриного филе в салате не были слишком большими, я его разрезал вот таким вот образом на три кусочка, а затем разрываем все кусками вот так вот на волокна. Собирать сегодня буду салат в обыкновенной тарелке. На дно тарелки нам нужно будет взять две небольшие заранее отваренные картофелины и их нужно будет натереть на крупной терке. Первый слой из натертой картошки хорошо выравниваем, делаем равномерный слой и от края тарелки нужно будет отступить небольшое расстояние. Смотрите, когда вы будете собирать салат дальше, ваш салатик будет равномерно и постепенно приближаться к краю тарелки. Слой из картошки нужно будет посолить и поперчить. И накрываем вот это все сеткой из майонеза. Следующий слой мы будем делать из маринованного лука. Нужно будет сделать так, чтобы убрать полностью всю жидкость, в которой мы его мариновали. Ну а после выравнивания слоя из лука, накрываем его небольшой сеткой из майонеза. Следующий слой мы будем делать из куриного филе. Наверх отправляем полностью все филе, которое вы заготовили, и старайтесь его распределить так, чтобы он уже немножко залазил на слой с картошкой, так сказать, уже расширивался в диаметре. Этот слой красиво и равномерно выровняйте. Лучше всего это делать вилкой. Слой из курицы нужно будет немножко поперчить и сделать сетку из майонеза. Сетку из майонеза делайте вот такими вот волнами, чтобы майонез полностью хорошо покрывал края салата, чтобы следующие слои нам держались на этих краях, а не сползали. На следующий слой мы будем использовать отваренные куриные яйца. Нужно их будет 3 штуки и натираем их вот так вот прямо в тарелку на верхушку салата на крупную терку. Натертые яйца стараемся вилкой равномерно распределить полностью по всему салату, так чтобы равномерный слой получился и вверху и по краям. Слой из яиц нужно будет посолить и поперчить. И опять таки волнистыми движениями делаем сетку из майонеза. Ну и следующий слой у нас будет самый вкусный и самый воздушный. Берем пекинскую капусту, отрезаем от нее примерно одну третью часть, и вот эту самую мягкую воздушную нужно будет постараться хорошо измельчить. Измельченную капусту опять отправляем на верхушку салата и на края, на бока, и опять-таки нужно сделать так, чтобы он уже увеличился в диаметре. Так как я сказал в начале видео, он будет двигаться к краю тарелки. Вилкой аккуратно этот слой выравнивайте, делайте его равномерным, но не трамбуйте, этот слой должен быть как можно воздушнее. Слой из капусты нужно будет посолить и поперчить. Этот слой из капусты также нужно будет накрыть сеткой из майонеза, точно так же делайте ее волнами. Ну и на последний слой нам понадобится небольшой кусок твердого сыра. Его натираем на мелкой терке. Этот слой у нас тоже должен быть слишком воздушным, так что распределяем натертый и твердый сыр не спеша, вот так вот равномерно, чтобы он покрыл полностью всю капусту. Сыр нужно будет вилкой тоже вот так вот красиво распределить, и вы уже будете чувствовать, что ваш салат как будто бы уже похож на пух. Далее салату нужно будет дать хотя бы час настояться, но непосредственно перед подачей его нужно будет украсить. Чтобы верхушка салата не была нам слишком сухой, я буду делать такую же сетку из майонеза. По кругу салата я сделаю такую, как будто бы корону из мелко нарезанного укропа. Ну что ж, друзья, на этом приготовление салата подошло к концу. Салат получился вот таким вот красивым, воздушным, очень-очень вкусным. Я уверяю, что если ваши гости его попробуют, обязательно попросят добавки, а уходя домой, обязательно у вас попросят рецептик. Следующий салат по-королевски. Делается необычно, а получается так вкусно, что его всегда мало. И для начала нам понадобятся крабовые палочки, примерно 7-8 штук. Половину крабовых палочек мы нарезаем полукольцами, а половину вот так вот просто кольцами. Все нарезанные крабовые палочки отправляем в глубокую тарелку. Дальше нам понадобится 4 куриных яйца, отваренные вкрутую. Полностью все яйца нужно нарезать кубиками. Кубики у вас должны получиться средних размеров, не делайте слишком маленькие. Их также нужно отправить в глубокую тарелку к уже нарезанным крабовым палочкам. А дальше нам понадобится самое необычное, что можно использовать в салатах. Один апельсин. Его нужно очень хорошо очистить от кожуры. После того, как очистили апельсин от кожуры, стараемся разобрать его на дольки, но старайтесь сделать так, чтобы он как можно меньше пустил сока. Каждую дольку нужно понарезать на вот такие вот небольшие треугольнички. Старайтесь нарезать аккуратно, не спеша, чтобы апельсин как можно меньше пустил сока. Ну а после того, как вы понарезали аккуратно апельсин в общую тарелку, где мы будем мешать салат, нужно добавить 3 столовые ложки консервированной сладкой кукурузы. Еще нам понадобится один большой зубчик чеснока, и его нужно будет натереть на мелкую маленькую терку. И только после этого в общую тарелку мы будем добавлять уже нарезанный апельсин. Дальше наш будущий салат нужно немного посолить и поперчить. Соль и перец добавляйте по своему вкусу. И в самом конце салат нужно заправить либо майонезом, либо сметаной, либо же несладким йогуртом. Я же добавил 2 столовые ложки майонеза. Затем нужно аккуратно все постараться перемешать. Перемешивайте так, чтобы все хорошо размешалось, но как можно меньше апельсин пустил сока. После того, как перемешали, аккуратно распределяем все по небольших салатничках и можно подавать на стол. Сам салатик получился необычный, красивый, ну а вкус воистину королевский. А сейчас делаем салат, который одновременно вызывает восторг и недоумение. Он такой вкусный, что после того, как гости его попробуют, обязательно попросят рецептик. Первым делом берем одну луковицу, разрезаем ее на 4 части, а затем вот эти вот 4 части нужно нарезать, так сказать, на полу кольца. Старайтесь нарезать так, чтобы лук получился как можно тоньше. Нарезанный лук отправляем в глубокую тарелку. К луку нужно добавить 2 столовые ложки сахара и 2 столовые ложки уксуса. У меня уксус столовый 9%. Все очень хорошо нужно перемешать, так чтобы сахар хорошо смешался с луком и уксусом. Затем берем чайник и в тарелку наливаем кипяток. Кипяток нужно налить только, чтобы полностью весь лук был покрытый водой. Еще раз хорошо все перемешиваем, накрываем любой крышкой и даем вот так: вот луку постоять, пускай он хорошо замаринуется. Далее нам понадобится одна половинка куриного филе. Его нужно постараться нарезать на небольшие полоски, не на кубики, а на полоски. Нарезанное мясо мы отправляем в небольшую глубокую тарелку. К мясу нужно добавить немного соли, немного смеси перцев и примерно одну столовую ложку соевого соуса. Берем ложку и хорошо все перемешиваем и даем мясу постоять примерно 10 минут для того, чтобы оно немножко промариновалось. Затем мясо нужно будет отправить на сковородку и обжарить до полной готовности. Обжаренное мясо убираем в отдельную тарелку и даем ему полностью полностью остыть. Ну а далее нам остается только собрать наш салат. Салат у нас будет слоеный. На первый слой нам нужно будет взять 2-3 отваренные картофелины. И постарайтесь взять тарелку как можно больше. Отваренную картошку на первый слой будем натирать на крупной терке. После того, как вы натерли картошку, ее нужно постараться разровнять. Первый слой должен быть толщиной примерно 1,5-2 см. Картошку нужно посолить и поперчить. Соль и перец добавляйте все по своему вкусу. Этот слой из картошки нужно очень хорошо смазать майонезом. Майонезом нужно смазать не только верхушку картошки, но и по бокам. Далее наверх на картошку нам нужно отправить примерно полторы столовые ложки французской горчицы в зернах и аккуратно ее разровнять небольшим равномерным слоем. Затем следующий слой у нас будет обжаренное куриное мясо. Старайтесь его добавить не слишком мало, но так, чтобы он получился равномерный и не выходил на края картошки. Не добавляя наверх на мясо майонез, следующий слой мы будем делать из маринованного лука. Лук нужно будет хорошо процедить так, чтобы из него ушла полностью вся жидкость и красиво распределить полностью по верху всего мяса. Наверх на лук мы добавляем майонез и хорошо распределяем равномерно полностью по всему слою. Дальше нам понадобится 4 куриных яйца, отваренных в крутую. Их нужно разделить отдельно на желтки и белки. Берем желтки и вот так вот прямо на верхушку на салат натираем их полностью все 4 на мелкой терке. Дальше мы берем ложку и аккуратно распределяем полностью все желтки по всей поверхности салата. Желтки нужно распределить равномерно по всем краям вплоть до основания тарелки, чтобы полностью все у нас было закрыто уже желтками. Наверх на желтки наносим аккуратно майонез, в этом случае майонезу должно быть немножко больше. Берем ложку и аккуратно полностью весь майонез нужно размазать по всей поверхности желтков. Будет немножко сложно, будет такое ощущение, как будто бы майонез мешается с желтками. Это ничего страшного. Самое главное, не спешите, делайте все аккуратно. И самое главное, чтобы слои вам как можно меньше в этом случае смешались. На следующий слой нам нужно взять небольшой кусок сыра, примерно 150 грамм, и полностью весь натереть его на мелкой терке твердый твердый сыр вначале аккуратно, вот так вот руками нужно распределить полностью по всей поверхности салата. Постарайтесь сделать так, чтобы получился равномерный слой. Затем берем ложку, и вот так вот сыр нужно немножко уплотнить. Придать уже для будущего салата красивую форму в виде сугроба. Делайте все не спеша и аккуратно, но постарайтесь сделать так, чтобы сыр как можно лучше уплотнился. Наверх на сыр добавляем тоже довольно-таки немало майонеза и аккуратно его нужно распределить полностью по всей поверхности натертого твердого сыра. Ну а на последний слой мы будем использовать уже белки. Полностью все белки из 4 куриных яиц нужно натереть на крупной терке. Вот так вот аккуратно на верхушку. Ну а дальше мы берем ложку и аккуратно полностью все белки нужно равномерным слоем распределить по всей поверхности уже готового салата. Последний слой из белков старайтесь не слишком сильно притрамбовывать. Ваша верхушка салата должна будет получиться как будто бы пышная горка снега. Края тарелки аккуратно нужно будет подровнять вот так вот салфеткой, тем самым мы уберем весь лишний жир и должно получиться очень красиво. Чтобы салат не выглядел слишком монотонным, я взял немножко черных семечек кунжута и вот так вот чуть-чуть, совсем чуть-чуть присыпал. Конечно же вы украсить можете его и по своему желанию. Затем салату нужно будет дать настояться минимум 2 часа либо в холодильнике, либо на балконе. И после этого можно будет ощутить все прелести этого прекрасного волшебного салата. Салат можно разрезать будто бы тортик и подавать с помощью лопатки для торта, либо же просто ложкой разделить на порционные куски. И я вас уверяю, этот салат не оставит равнодушным ни одного человека, который его попробует. Все обязательно попросят рецептик, как вы его готовили. Называется такой салат курица в снегу или же курица под снегом. Ну что ж, друзья, если вам понравилось, оцените видео лайком или же дизлайком, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик и обязательно не пропускайте новые ролики, потому что все самое интересное у нас еще впереди. Всем пока, всем до скорых встреч на канале Аппетитная кухня.